Скрепить ли пластик на Golf 7 из Японии на правом руле? Конечно же да. Но буду ли я его трогать каждый день с таким же усилием, когда при обычной езде никаких скрипов и бряков не ощущается? Просто сел и поехал. И потом это ведь просто гольф. Он как будто про другое. Но если сделать простой антискрип пластика, то скрипы вас больше не будут беспокоить. А скрипит ли пластик на вашей машине? Пишите в комментариях.